Украина и Россия начали переговоры. Мир замер в ожидании от их результатов. Беларусь с Россией проведут совместные учения, а над югом Украины нависает военная угроза. В эфире канал Махамди. И самые интересные новости про войну в Украине ты узнаешь сейчас. Итак, Украина и Россия садятся за стол переговоров. Переговоры пройдут в городе Доха. Катар в этом процессе будет являться посредником между сторонами конфликта. Украина и Россия решили договориться между собой о прекращении ударов по энергетическим объектам. Об этом сообщает Financial Times. Авторы издания уточняют, что это те самые переговоры, которые были сорваны, когда в августе Украина совершила операцию в Курской области. По данным дипломатам, которых опросили журналисты издания, известно, что сейчас, далее цитата, идут ранние переговоры о возможном возобновлении определенных пунктов. Обсуждаются в первую очередь вопросы про энергетические объекты. Напомню, что в июле шли активные переговоры на этот счет, но Зеленский решил атаковать Курскую область в надежде на быструю кампанию, а теперь хочет вернуться к условиям переговоров, которые были до этого вторжения. Недавно даже был вброс украинской власти через РБК про то, что возврат к этим договоренностям — новое требование Киева для продолжения транзита газа в Евросоюз. Поговаривают, главным инициатором восстановления переговоров, который смог надавить на Зеленского, была Словакия. Сделать Украину более сговорчивой вышло спустя неделю после визита словаков в Украину. Новости о данных переговорах пока озвучивают аккуратно, так как особой информации о них нет, и при этом много кто остается недовольным текущим раскладом войны. Например, в западной прессе, чтобы в Киеве мало кто увидел смягчение военной позиции, а западным сторонникам мира можно было бы показать готовность к заморозке, Financial Times пишет, что в последние недели Украина и Россия уже сократили частоту атак на энергетическую инфраструктуру друг друга в рамках договоренности, которую достигли разведслужбы стран. Ранее Киев и Москва соглашались, что прекращение атак на энергетическую сеть Украины и мощности по переработке нефти в России отвечают их взаимным интересам. Однако Путин вряд ли согласится на сделку, пока российские войска не вытеснят украинские силы с территории Курской области, где украинцы контролируют около 600 квадратных километров, по словам бывшего высокопоставленного кремлевского чиновника, который осведомлен о переговорах. Да и какой смысл Путину возобновлять мирные переговоры на старых условиях, если ситуация на фронте значительно изменилась за несколько месяцев? В Кремле же поспешили заявить, что информация из публикаций о мирных переговорах не соответствует действительности. Дмитрий Песков, пресс-секретарь Путина, сообщает, что сейчас очень много вбросов, которые не имеют никакого отношения к реальности. Даже самые солидные издания не гнушаются тем, что эти вбросы осуществляют, и такие публикации допускают. Также в Украине заявили, что не откажутся от ударов по нефтеперерабатывающим заводам России. Но напомню, что буквально неделю назад Зеленский говорил, что взаимное прекращение ударов по энергетическим объектам будет являться первым шагом к завершению войны и окончанию горячей фазы этого конфликта. А что думаешь лично ты о началах этих предварительных переговорах? Необходимо ли это вообще? Или бессмысленно? Поделись своим мнением в комментариях. Лично мне кажется, что несмотря на грандиозное заявление в виде переговоров России и Украины, война и дальше продолжает оставаться выгодной для каждой стороны конфликта. Да, украинский народ и частично российский народ устали от боевых действий, но это не они получатели выгоды от войны, а страны Запада. А так как главные интересы Запада в этой войне еще не выполнены, она будет продолжаться до того момента, пока не достигнет критической точки. В подтверждение моей точки зрения о том, что война будет долго продолжаться, можно привести известие о том, что Украина планирует мобилизовать еще 160 тысяч мужчин. Об этом пишет France Press со ссылкой на официальных лиц в Киеве. И информацию о необходимом количестве мобилизованных подтвердил и секретарь Совета национальной безопасности и обороны Украины Александр Литвиненко. Он также заявил о том, что 1,5 миллиона украинцев уже были призваны на службу. В то же время в украинских соцсетях продолжают публиковать видео рейдов ТЦК, которых становится все больше, а сами сотрудники ТЦК становятся более агрессивными в своих действиях. Не проходит и дня без происшествий, связанных с мобилизацией, а самыми опасными городами для украинских мужчин становятся Одесса, Черновцы, Хмельницкий и Харьков. Также недавно Зеленский подписал указ о продлении мобилизации еще как минимум на 90 дней. Интересно и то, что New York Times пишет, что сейчас среди украинцев нарастает критика и недовольство в адрес Запада. В первый год полномасштабной войны этой критики не было. Сейчас же она стала явной из-за очевидного предательства Западом украинского государства. Издание пишет о ситуации на линии фронта, где разочарование в отношении США и союзников более ощутимо, чем в тылу. Опрошенные военные говорят, что не против, если линия фронта останется текущей, а сами военные вернутся по домам. Волонтер, помогающий эвакуировать людей вблизи Покровска, города, к которому приближаются российские войска, заявил, что Запад просто хочет ослабить Россию, а не помочь Украине победить. Скоро, возможно, уже будет некому
пользоваться оружием, которое они нам дают, сказал волонтер Евгений Тузов. Все, чего хотят наши западные партнеры, это чтобы мы сражались до последнего украинца. Такая вот точка зрения у волонтера. О городе Покровск и его будущем у меня есть видео на канале. Посмотри его обязательно, если не видел. Сейчас же хочу сказать, что довольно сложно следить настроение в украинском обществе в целом. Однако известно, что согласно последним данным официального опроса Украинского исследовательского центра Александра Разумкова, лишь 35% украинцев считают, что переговоры с Россией – это действенный способ для достижения мира. В то же время 48% с этим не согласны. К тому же 37% населения считает, что с Россией следует вести переговоры только после того, как войска России будут вытеснены на границе по состоянию на 23 февраля 2022 года. Относиться к данным опросам нужно скептически, так как многие люди в Украине не желают показывать свою точку зрения. На это влияют разные причины. Либо человек боится отвечать за свою точку зрения перед законом Украины, либо боится потерять уважение близких, которые вполне могут иметь противоположные взгляды. Также настроения украинцев могут зависеть и от региона. На западе Украины люди меньше желают говорить о мирных переговорах, чем на юге. В целом, этот официальный опрос Украины показателен тем, что мы можем быть точно уверены, что минимум 35% населения Украины готово заключить мир на любых условиях, потому что украинской власти необходимо продолжать войну до возвращения границ 1991 года, и завышать результаты опроса им не нужно. Но даже несмотря на это, 35% очень большой показатель, и я бы хотел услышать твое мнение в комментариях по этому поводу. Тем временем на юге Украины Россия накопила войско численностью 200 тысяч человек, и эти силы начинают представлять весомую угрозу. Обстановка на Южном фронте действует против украинской армии, а Россия накопила здесь значительные силы. Об этом заявил спикер сил обороны Юга Украины Влад Волошин. Он уточняет, что речь идет и о военных, которые находятся на территории Крыма. В украинской армии говорят, что сейчас, несмотря на такое количество российских солдат, Россия пока что не создавала наступательных группировок, но все же на отдаленных участках фронта сумела создать ряд штурмовых групп для ведения наступления. Это создает весомую угрозу на запорожском направлении, где уже долгое время ожидают наступления российской армии. В то же время военные аналитики и мониторинговые каналы отмечают продвижение россиян на востоке Украины, где украинские войска потеряли контроль над несколькими населенными пунктами. Дипстейт сообщал, что Россия уже контролирует населенные пункты Богоявленка и Новоукраинка, а также полностью взяла город Селидово в Донецкой области. Конечно, эти новости пришли с опозданием как минимум на несколько дней, но они показывают намерение России взять Донбасс под полный контроль. Это является главной целью для Путина. А тем временем президент Украины Владимир Зеленский в рамках предложенного плана победы попросил США о предоставлении крылатых ракет дальнего действия «Томагавк». Об этом пишет New York Times. Как сообщил неназванный высокопоставленный чиновник США, Зеленский предложил включить эти ракеты в неядерный пакет сдерживания России. Ракеты «Томагавк» способны поражать цели на расстоянии более 1500 километров, что в 7 раз дальше, чем возможности ракеты «Атакамс», которые Украина уже получила в ограниченных количествах. Однако источник назвал такую просьбу абсолютно нереалистичной, ибо список целей на территории России, который Украина передала США для обоснования этой просьбы, значительно превышает возможное количество ракет, которые США или их союзники могли бы предоставить Украине. Эти ограничения связаны с тем, что западные страны также учитывают потребности для потенциальных кризисов в других регионах, таких как Ближний Восток и Азия. Также важно не забывать о том, что предоставление Украине ракет такого класса приведет к серьезной эскалации России и Запада, что будет иметь последствия. Да и на данный момент Украине запрещено атаковать глубокий тыл России Запада вооружением. Тем временем стала известна дата проведения российско-белорусских военных учений. Командующий военно-воздушными силами и войсками ПВО Беларуси Анатолий Лукьянович подтвердил, что совместные стратегические учения пройдут в сентябре 2025 года на территории Беларуси. Вероятно, речь идет об учениях Запад-2025. Ранее точные даты этих учений не озвучивались, было известно лишь то, что они запланированы на следующий год. Но интересно то, что российские беспилотники начали каждую ночь залетать в Украину с территории Беларуси. Минувшая ночь не исключение. К тому же белорусский военный самолет Су-30 из состава ВВС и ПВО приблизился к украинской границе в районе зоны отчуждения под Чернобылем. Сейчас белорусские военные находятся в очень непростой ситуации. Война в Украине непосредственно касается жителей Беларуси ввиду того, что существует угроза вторжения украинских войск на их территорию. Такие заявления уже были на украинском телевидении, и большая группировка войск Украины, которая находится на границе с Беларусью, многих напрягает. И вот эти все некие движения авиации, они связаны только с тем, что начиная с июля месяца
Регулярно российские ударные беспилотники заходят в воздушное пространство Беларуси и летят в сторону Украины. Вступление в Беларуси в войну с Украиной маловероятно. Об этом неоднократно заявляет Александр Лукашенко. Единственное, чем Беларусь действительно могла бы помочь России в борьбе с Украиной, так это тем, чтобы подвести войска к своей границе и таким образом вынудить Украину тратить больше ресурсов на оборону. Такие вот интересные новости на этот час. До новых встреч!